Чи захищає нас міліція? Довіряти міліціонеру або боятися його. Ці питання набули особливої актуальності останнім часом. Ходімо, спитаємо у народу, що вони думають про працівників міліції. Взагалі позитивно ставилося нормально. Ну а хто ще буде нас захищати, крім міліції? Якщо щось трапляється, визиваєш міліцію, а хочеш визивати. Ну, знаєте, мене В данной ситуации, которая сейчас сложилась, мне их, наверное, даже жаль, потому что э, неважно, каких э, мнений или идей они придерживаются, у них все равно есть работа, которую они обязаны делать. И как бы они оказались между двух огней. Работа есть работа, служба есть служба. То есть тут как бы я не считаю, что стоит обвинять конкретно милиционеров в том, что кого-то побили. Да, есть, конечно, те, которые немножко перегибают с полномочиями и наносят ну, какой-то физический ущерб, можно даже сказать, моральный ущерб обычным людям но в основном, я считаю, что это такие же люди, как и мы. Не стоит их как бы обвинять во всех грехах, просто тоже их по-человечески стоит понять. То, что видел я, я ничего плохого про милицию сказать не могу. То есть конкретно то, что касается меня, кто со мной имел, имел дело. У меня никаких претензий никому не было, даже гаишники, которые меня, бывало, тормозили, всегда в основном, в основном оказывались вполне порядочными людьми. И как бы, если я нарушил, да, я, я признаю, что я нарушил. То... Если, если я не нарушил, они со мной согласятся, отдадут документы и на этом все закончится. Мне, да, честно, мне по-человечески их жалко. Я понимаю, что люди выполняют свою работу. Я также я очень внимательно слежу за событиями, очень переживаю по поводу всего этого. И мне также известно, что каждый раз, когда происходит, ну, когда, в принципе, понятно, что будут сейчас какие-то провокации, какой-то такой беспредел, выставляются вперед ВВЭшники, молодые парни, которые там, являются да, мясом там, живым для этих наших радикальных парней, которые забрасывают их камнями и цепями бьют. Вот. И мне действительно жалко милицию. Я знаю, что там многие из них не хотят стоять. Э, ну, они там многие э, стоят в ужасных условиях, потому что им там не дают возможности вовремя есть и отлучаться даже в туалет. Да. Mm, не знаю, не сталкивался. Наверное, да. Mm, я правда не знаю. От обстоятельств зависит. А по каким-нибудь вопросам бытовым, наверное, все-таки доверял бы. Якщо вони діють в межах чинного законодавства, то я до них ставлюся звичайно нормально. Це все, все, що я можу сказати.